Доброе утро, дорогие наши друзья! Мы продолжаем буддийский путь, и с вами Тенцин Байлак. 26 июня в новом храме Туптенши Дублин в конференц-зале прошло открытие школы молодых буддологов, и в этой школе приняли участие приглашенные из Калмыкии, Бурятии, из города Москвы и Санкт-Петербурга, а также из Монголии. И все участники поделились с очень интересными темами, со своими исследованиями, результатами с научных работ. И школу открыла ректор Тувинского госуниверситета Хомушко Ольга Матпаевна, а также Камбалама Республики Тыва Гелек Нацик Таржу. И в нашу студию мы пригласили одного из участников этой конференции. Это Вероника Александровна Беляева-Сачук, кандидат исторических наук, Центра арктических исследований, Музея антропологии и этнографии имени Петра Великого, Академии наук из Кунсткамеры. И она выступила по теме «Тувинские буддийские предметы» из коллекции Кунсткамеры. Здравствуйте, Вероника Александровна. Аки хундулу каштер. Мен адамны Вероника Александровна Беляева-Сачук. Мен этнограф редемтен мен. Брлук болдум, мен бичи тавала папилермен. Очень рада приветствовать вас и с благодарностью нахожусь на вашей благодатной земле в Туве. И сначала я хотела бы поблагодарить организаторов этой замечательной конференции, этой школы, прежде всего, конечно, Ольгу Матпаевну, за организацию такого важного события и для науки Тувы, и для изучения буддизма, потому что Тува является одним из традиционных регионов, где исповедуется буддизм. И очень важно не только развивать практику буддийскую среди населения, но также и помнить о истории, изучать историю становления буддизма, развития, обращать внимание на сокровища буддийские, которые сохранились в Туве. И я выступала с докладом, посвященным буддийским коллекциям тувинским, ну даже не коллекциям, предметам, которые хранятся в нашем музее. К сожалению, их не очень много, но работа тоже еще идет, потому что сейчас, в 2024 году, мы переезжаем в новое здание, наши фонды закрылись, и пока вот такая более глубокая работа отложена. Но хотелось бы рассказать о таком интересном факте, что один из ученых известных, Мессершмитт, который первым организовал научную экспедицию в Сибирь, да, с него началось открытие Сибири, это еще во времена Петра I, и он побывал по всей Сибири, проехал до Забайкалья, побывал даже в Монголии, которая тогда входила в состав Цинской империи. И в Красноярске у него случилась интересная история. Он встретился с одним из местных чиновников, боярским сыном, и он ему подарил несколько листов книги на тибетском языке. И с этим была связана история, что в 1717 году этот чиновник, он побывал в такой экспедиции со своим отрядом казачьим на территории современной Тувы. И на реке Хемчик они нашли в пещере, цитирую, идолов, пещера с идолами и с книгами. И они взяли несколько листов, около 20 листов, одной из книги, которая была написана золотыми и серебряными чернилами на синей и черной бумаге. Но, к сожалению, когда Мессершмитт приехал в Красноярск, то большинство этой бумаги оно пошло на хлопушки для мальчишек. Никто тогда не понимал, казачьи сыновья не понимали, какая это ценность, ну и сами, наверное, казаки тоже не понимали. И осталось только несколько листов. И также судьба этих листов неизвестна, потому что в 1747 году случился пожар в Кунсткамере, много экспонатов погибло. Практически все предметы, которые Мессершмитт привез из Сибири, они сгорели. Но, возможно, эти книги, эти листы сохранились, потому что сохранилась одна из его книг, которую он привез тоже со своего путешествия, потому что они лежали в библиотечных шкафах
которые находились дальше всего от пожара. И книги, прежде всего, спасали во время пожара. Так что, возможно, эти листы где-то найдутся. Это было бы очень, очень интересно. Ну, также я рассказывала о исследователе, который в 1908 году побывал в Туве. Он занимался собранием коллекций среди народов, живущих в Саянах. То есть он побывал у тафалар, у тувинцев и также заехал к озеру Хупсугул и был в Бурятии, тоже в Акинском, Тункинском районе. И с этой поездки тоже есть два предмета. Это модель алтаря, и вырезанная из камня, из чунардаша. И второе – это головной убор ламы, летний головной убор, сделанный из войлока и прикрытой материей. Также у нас хранятся тексты, которые привезла Вера Павловна Дьяконова. Это известнейший исследователь Тувы, которая в 1956 году первый раз побывала в Туве. И потом практически всю жизнь она ездила. В 70-х годах у нее были такие крупные экспедиции. У нас хранится множество фотографий с этой поездки, с этих вообще поездок. Также ее дневники с поездок. Она очень много публиковала. И тоже находила тексты, которые привозила, тексты буддийские, спрятанные, которые привозила в музей. И у нас есть несколько таких текстов, но, к сожалению, тоже с ними пока нельзя работать, потому что фонды закрыты. А вы как вот заинтересовались Тувой и где вы побывали в Туве? Да, Тува, на самом деле, мне кажется, что я уже всю жизнь с ней знакома и здесь всю жизнь прожила, и здесь прекрасные люди. Даже слов, наверное, не хватит, чтобы выразить мое восхищение Тувой, но первый раз я побывала всего год назад. То есть сейчас я приехала 3-й раз в Туву. Мой интерес, он связан с тем, что я занимаюсь изучением коренных малочисленных народов в Сибири, и мой фокус исследований, он обращен на оленеводов Саян. То есть это акинские сайоты современные, тафалары, тувинцы, тоджинцы, ну, цатаны тоже входят в это число, но они живут в Монголии, и также это ядро цатанов, оно связано с тувинцами, тоджинцами, которые в 50-х годах ушли из Тувы в Монголию, откочевали. Поэтому можно сказать, что это тоже как одна из групп тувинцев-тоджинцев. И я более 20 лет провожу исследования в Бурятии, сначала в Тункинском районе, потом в Акинском, который граничит как раз с Тувой. И там я уже первый раз слышала рассказы и о аржанах, например, о аржане Чойган, который на границе как раз Бурятии и Тувы, но на территории Тувы. И, кстати, в Акинском районе был очень большой дацан, акинский или жилгенский дацан. Он был близко связан с храмами в Монголии. И тоже по рассказам местных жителей тувинцы-тоджинцы приходили, которым было ближе к этому храму. Тафалары приходили на большие праздники, на Мейдери-Хурал. И была лечебница, был такой Агван Дорохинов, очень известный мчелама, который в Жилгенском дацане жил. У него была лечебница на Жойгане, это бурятское название Чойгана, потому что туда просто ближе дойти и удобнее с Акинского района, чем из Тувы. Вот, поэтому получается так, что эти темы были связаны. Потом я попала на исследование к тафаларам, и вот в прошлом году так сложилась ситуация, что я смогла попасть в Туву, и, как я сказала, Тува меня поразила, втянула. И, конечно, Тува – это уникальное место. Во-первых, очень меня радует, как этнографа, что остается традиционная культура, и люди ее ценят, что язык остается, хотя, конечно, он тоже под угрозой, и язык очень можно быстро потерять, а с утратой языка потеряется и культура, и все это богатейшее наследие. И, конечно, Тува – это прежде всего люди. Люди, насколько такие открытые, добрые, позитивные,
спокойные, то есть гостеприимные. Вот не хватает эпитетов, чтобы все это выразить. И, конечно, Тува – это пространство, это огромное пространство, это степь, это горы, это небо просто бескрайнее. И Тува – это, конечно, концентрация энергии. Здесь хорошо практиковать, заниматься буддийской практикой, потому что кажется, что вот много энергии, что можно быстро реализовать свои благие семена, но, к сожалению, и неблагие тоже, смотря что кто выбирает. И как Тува, как центр Азии, действительно, здесь тоже сконцентрировано очень много. Здесь рождается величайшая река Сибири, Енисей. Здесь богатейшая культура, очень древняя, начиная со скифов, еще старше. И вот эта вот связь людей с поколениями, с землей, со своей культурой, она очень видна в Туве. Ну и хотелось бы тоже сказать, что тувинцы, они еще поэтому уникальны, что это единственный тюркоязычный народ, который исповедует буддизм. А по поводу Туптен Шудублинга, вот когда вы вчера увидели эти большие статуи, коллекции фондов, музея. Вот что вас там впечатлило? Да, конечно, Хуре я уже в прошлом году видела, и это одно из моих любимых мест, потому что когда прилетаешь, едешь с аэропорта, то он так возвышается и приветствует. Очень позитивное сразу впечатление такой торжественности и именно тоже местного колорита. Очень запоминается. Вот прямо я сейчас говорю, вижу эту картинку, как я первый раз въезжала в Кызыл, и вот этот замечательный храм возвышался. Это было огромное впечатление. Он очень необычный, но, во-первых, потому что он большой, действительно большие статуи, и тоже для меня, наверное, я никогда не видела таких больших статуй гневных божеств, и они очень впечатляют. То есть храм, ну, конечно, там видна тоже рука Даши Намдакова, прекрасного скульптора, который тоже очень много сделал в Туве, и прекрасную царскую охоту на набережной. Ну, храм действительно, прямо это жемчужина его творения. И про музей, да, музей очень хороший. И самое, наверное, что меня поразило, это маски цам. То есть тувинские маски цам, они отличаются от, например, монгольских, бурятских. То есть немножко вот видно, такая есть своя региональная специфика. Очень что касается танок, статуй, местных мастеров. Да, тоже были интересные скульптуры. Там, например, была скульптура монаха, который, как экскурсовод рассказывал, что, возможно, ее делали с местного жителя, с тувинца. Вот. И тоже у него есть свой колорит. Ну, конечно, хорошее собрание и танок, очень интересные книги. И тоже прекрасно провела нам экскурсовод экскурсию и тоже рассказывала как раз про Кунгуртук, про Терехоль, что оттуда тоже были взяты спрятанные книги, что делался обряд специально, чтобы можно было эти книги забрать. Это очень интересно. Да, действительно, я забыла еще сказать, где я побывала в Туве. И Терехоль, в Терехольском кажуне я была, в Эрзинском, в замечательном селении Качик. Потом я была в Бай-тайге, в Мунгун-тайге, была на озере Чагатай, ну, естественно, Кызыл. И мне даже сложно сказать, что мне больше всего понравилось, потому что каждый кажун специфический, со своей культурой тоже, такой уже кажунный, региональный, и со своей красотой природной. И в этом году, надеюсь, у меня еще получится поехать в Туджинский кажун, но опять-таки планирую в Терехоль и в Мунгун-тайгу. Посмотрим, как все сложится. Это когда? Какой период? Я остаюсь до середины августа, и вот посмотрим, еще ждут меня 2 конференции, которые пройдут. Будет еще НАДАМ. Я хочу тоже побывать. В этом году так складывается, что в мою поездку он состоится. Так что я в этом смысле тоже доверяю Туве.
как все сложится, так и получится. Ну, мы очень рады, что вы пришли, отозвались и рассказали нам свои впечатления. Мы будем продолжать слышать все исследования, которые сейчас планируются и будут проводиться. Поэтому мы будем ждать и будете еще рассказывать о всех дальнейших своих планах. И приходите к нам почаще. До свидания. Спасибо. До свидания, Берлых.